Так, ну мы сейчас на рыбалке. Пока что затишье. И вот решили шашлыки делать. Ну, мы уже их и сделали. И они как бы приготовились, но один шампурчик не доготовился. Нету уже розжига там, нету у нас этой бумаги. Разжигаем с помощью пылесоса для этого. Портативный пылесос автомобильный. О! О! Все. Горит. Век живи, век учись.